Господа, право какой пустяк, кончилась вся еда, в погребе ром иссяк. На дворе Новый год, пятую ночь подряд, ром горожанин пьет, все в один голос вопят. Крик подобен грому, дайте людям рому, нужно по-любому людям выпить рому. Что ты гостям суешь, шахматы и лото? Нас ты не проведешь, трактирщик ты или кто? Где пианист под роялем спит? У скрипача голова болит. Весь приличный люд превратился в спрос. Не унять народ, здравствуй, Новый год! Гостям, конечно, нужен ром. А он прибудет завтра днем. На старика озлоблен мир. Прощай, мой маленький трактир. Хай! Хай! Крик подобен грому. Дайте людям рому. Нужно по-любому людям выпить рому. Трактир зашел аббат, ну да и шут бы с ним. Если б не странный факт, то что и шут был с ним. И оглядев людей, пищу сварили всем. Из шутовских затей и богословских тем. Где пианист под роялем спит? У скрипача инструмент разбит. Весь приличный люд превратился в сброд. Не унять народ, здравствуй, Новый год. Выпили суки ром,